Вот по поводу э, уголовных дел, которые возбуждают по факту остановки поездов, ну, мы знаем об этом. К сожалению, в течение двух с половиной лет, которая идет э, необъявленная война высшие руководители государства не удосужились выполнить закон. Они не объявили, не сделали подания в Верховную Раду о введении военного положения в случае проведения агрессии против нашего государства. Тем самым они нарушили закон. На ополагаючі а, а дальше, як ви прокоментуєте слова все... генерального прокурора про те, що за такі дії можуть притягувати до кримінальної відповідальності? Мається на вас Ви Знаєте, Я хочу процитувати Анатолія Віногроського. За измену Родины вообще дают пожизненные сроки. То, что делает наше государство в лице господина Порошенко, Туки и остальных товарищей, производя торговлю с, с оккупантами и захватчиками, является государственной изменой. То, что они... Ту политику, которую сейчас они пытаются провести в жизнь с изменением Конституции, с легализацией банковских формирований, захватившие часть нашей территории, это является изменой Родины. Поэтому давайте мы не будем сейчас говорить, что говорит генеральный прокурор. Мы будем говорить о том, что у нас происходит выдача 100 тысяч дозволов за год, которые выдала СБУ. Для чего? Для того, чтобы определенные фирмы по списку, которые заведены у них, имели выход без таможенного оформления через налоговую дыру. Вот что происходит сегодня здесь. Это соблюдение законности. Вот когда они начнут соблюдать свои законы, которые они написали для нас, когда они сами начнут соблюдать, тогда мы будем говорить о всем остальном. Отже, дякую вам. Це був Анатолій Віногородський, один з ініціаторів торговельної блокади на Луганщині.